Бородатая свинья – один из самых необычных представителей семейства свиней, обитающих в тропических лесах Юго-Восточной Азии. Правда, бородатая – это громко сказано, скорее похоже на солидные густые усы длиной в 15 сантиметров. Но зачем им усы? Их функция до конца не ясна. Возможно, они помогают в коммуникации или защите от насекомых. У самок, впрочем, усов нет, либо слишком маленькие. В размерах эти усатые внушительны. Длина тела достигает 1,6 метров, а вес до 150 килограмм. При таких размерах они способны развивать скорость до 40 км в час, а также умеют быстро плавать. Такая скорость помогает им в образе жизни. Группа из бородатых свинок следует за стаями гиббонов и макак, подбирая упавшие фрукты.